Поставив палатку, обходил берег. Собирал в кучу гнилые колодины, сучки, щепу, все то, что разгулявшаяся по весне река выбрасывала на отмеле. Под солнцем, на ветерке они скоро обсыхали и вполне годились для костра. Если мимо, переваливаясь, толкаемая течением, проплывала коряга, намокшая, облепленная тиной, ее тоже выволакивал на горячий песок. Через неделю и она становилась сухой. Можно было пилить, колоть, складывать в поленницу, а прочий мусор, захламлявший берег, консервные банки, битые бутылки, относил в лог и закапывал в землю. Уже через несколько дней после его прибытия песчаная коса стала чистой. Только барханчики да редкие кусты ивника, наступающие от берега. Смело ложись на песок, заходи в воду, не боясь, что поранишься о стекло или железо. Рыбачил, не жадничая, радовался, если попадались крупный судак или щучка. Не огорчался, если на крючках болтались только плоскушки да ерши. На уху всегда хватало. Не забывал о делите старушек. Потеряв место на лодочной станции, теперь все свое туристское снаряжение оставлял у Таисии Даниловны в клети, а взамен металлической лодки купил легкую дощатую плоскодоночку. Она хранилась за сараем, под крышей. Ее ничего не стоило спустить к берегу, а в конце отпуска поднять. От мотора решительно отказался. Пользовался только веслами. В сенокосную пору рано утром у баркаса все так же появлялся бригадир Алексеич, поторапливая баб и мужиков, а опоздавшие просили Смолина перевести на тот берег. Никто уже не предлагал ему денег, знали, что не берет, но, улучив момент, непременно оставляли либо у палатки, либо в лодке все те же вареные яйца, ватрушки. Уследить за этим было просто невозможно, и Смолин только посмеивался, обнаружив эти добровольные приношения. «Вот, черныш, опять нам подарок!» Нередко вместе с сенокосцами отправлялся метать стога. Алексеич, потный, пропахший табаком, обрадованно говорил, щуря беззубный рот: «Ты, Митрий, видать, всерьез к нам приписался. Ну, спасибо тебе. Техника-то для нас все еще не подошла. На полях ее много, а тут нету». Помогал Смолин и Таисе Даниловне подкашивать лужок в огороде, убирать сено на сеновал. А когда Геннадий привозил матери дров на зиму, то на пару с ним разделывал их, укладывал за баню. Черныш с первого и до последнего дня отпуска Смолина жил у него. Сопровождал по берегу, когда тот ходил со спиннингом, или просто так, смирно сидел в лодке, наблюдая, как проверяются переметы. Человек и собака часами гуляли вдоль реки, неторопливо, все оглядывая. И никогда им не было скучно, всегда находилось занятие. У родника обветшала колода, развалилась. Кто-то поставил на нее ногу и раздавил. Вода теперь лилась мимо, мутилась. Вытесал из дуплистой осины новую колоду, укрепил, чтобы тоже долго служила. После сплава на лугах осталось много алюминиевой проволоки, валялась в траве, захламляла покосы, а здешним жителям могла пригодиться на починку изгородей, и он, скручивая ее кольцами, складывал у тропы. Много забот было с мальками. Река, убывая к середине лета, образовывала заливчики, в которых кишмя кишели крохотные, недавно вылупившиеся из икринок рыбешки. Горловины заливчиков перекрывались песком, и мальки начинали задыхаться в прогревшихся на солнце озерцах. Опоздай малость, и сварятся, погибнут.
Если такие озерца находились близко от реки, он прорывал протоки и выпускал нерасторопных рыбешек в большую воду. А случалось, что зарыбленный водоем обнаруживался далеко на лугах. Вода в них тоже испарялась. К тому же коровы, приходя на водопой, мутили ее копытами. Смолин вычерпывал из этих прудочков мальков ведрами, уносил в реку. «Живите, ребятки, растите, встретимся в поединке, и уж тогда я вас не пощажу». Бывало, что в тех луговых озерцах попадались нахальные щурята, отъедавшиеся за счет мелкоты. Их он забирал, чистил, клал на сковородку. Неожиданно у Смолина появился еще один подопечный – утенок, не научившийся еще летать. Поселившийся километром выше рыбак Иван Бобров, с которым Смолин поддерживал самые дружественные отношения, однажды подвернул к его лагерю на лодке и крикнул весело еще издали: «Гляди, кто мне попался!» Сошел на берег, держа в руке пушистого утенка. В заводе под сачником зачерпнул, там утка с ними. Целая дюжина вот таких. Все в рассыпную, а этот замешкался. «Зачем ты его поймал?» Смолин потрогал твердый, будто из пластмассы, носик утенка. Провел пальцем по бурой спинке. «Детишкам увезу, пусть воспитывают». «В городе? А что, напустим воды в ванну, пусть бултыхается, кормежку ему раздобудем, не погибнет». «Да зачем же его держать в неволе? Вырастет рахитичным, слабым и сразу же погибнет, когда выпустите». «Я на недельку, не больше, пусть погостит». Ивану очень хотелось порадовать детишек, привезти с рыбалки дикого утенка. Утенок крутил головкой, стараясь высвободиться из руки. Буренький пухлый комочек с черными глазками и продолговатыми ноздрями на широком носу. Иван расслабил пальцы, и утенок шлепнулся на песок, неловко раскинув голые крылышки. Оба ахнули, не расшибся ли. Иван хотел было поднять его, но Смолин остановил. Пусть, мол, побудет на свободе, куда денется. А утенок, утвердившись на лапках, засеменил к воде. Черныш потянулся к нему, чтобы обнюхать, но Дмитрий отодвинул его ногой. Стояли, курили, обсуждая сегодняшнюю рыбалку. И обоим в голову, конечно, не приходило, что это крошечное существо, ковыляющее в перевалочку, может удрать от них. Да и куда? Справа пески на несколько сот метров, тут негде укрыться. Слева река, без лопухов и осоки. Ну и глядели спокойно, как утенок неуклюже доковылял к воде, поплыл. Пусть, мол, поплещется, тут же мелко, шагни и достанешь. А утенок, не теряя времени, бесстрашно направился на середину широкой реки, играющей на ветерке мелкой зеркальной рябью. Бойко двигал лапками. «Уйдет!» – забеспокоился Иван. «Куда он уйдет?» – успокаивал его Смолин, тайно надеясь, что маленький пленник обретет свободу. А утенок, подбрасываемый волнами, все плыл и плыл, крутя головой то влево, то вправо, наверное, отыскивая мать, братьев и сестричек. «Ей-богу, уйдет!» Иван затопал к лодке и, схватив подсачник, хотел подцепить утенка, да тот был уже далеко. Вошел вслед за ним в воду, насколько это позволяли бахилы, и тоже не достал. Утенок удирал изо всех сил. Оставалось только сесть в лодку и догонять. Но мотор, как на грех, не завелся сразу. Дергал шнур, дергал. Наконец мотор дико взвыл, окутав Ивана сизым дымом. Лодка развернулась и помчалась, а беглец уже был еле различимым,
покачивался крошечным комочком и порой совсем закрывался от взгляда волнами. У него, конечно, не было никакой надежды уйти от этой страшной громадины, которая с оглушительным ревом гналась за ним. Смолин глядел и ждал. Черныша это, видимо, тоже заинтересовало. Лодка, просев кормой в воду и высоко задрав нос, умчалась довольно далеко. И Смолину показалось, что она миновала то место, где находился утенок. Иван почему-то не взмахнул подсачником, держал его все наготове. Поплыл вверх, против течения, оглядывая пристально поверхность реки. Потом снова вниз, поперек течения. В этих поисках прошло не менее 10 минут. Лодка удалилась на добрый километр. Затем взяла устойчивый курс на палатку, и у Смолина не было сомнения, что утенка удалось все-таки поймать. Однако Иван сидел у руля обескураженный, почесывая заросшую волосами шею и, хмурясь, проговорил: «Ушел ныром!» Смолин весело расхохотался. «Ай да утенок! Ай да молодец!» И вечером того же дня храбрый беглец обнаружился в яминах у песчаных гор. Те ямины сообщались с рекой узкой горловиной, а посреди самой большой из них высился островок, густо заросший кустами, травой. Вокруг этого островка и плавал утенок. Без сомнения, это был тот самый, крошечный, буренький и совершенно один, прячась в осоке и меж кувшинок, доставал со дна еду. Смолин решил его не трогать, не возвращать в ту заводь, откуда он был привезен. Ведь утиное семейство распугано и наверняка переселилось в другое место. Пусть растет здесь, еды тут достаточно, от палатки в метрах в 70, будет находиться под надзором. И всякий раз, когда в той стороне начинал кружить коршун, Смолин окликал Черныша: «Ну-ка, давай отпугнем, да заодно и посмотрим, как поживает наша малявка». В те защищенные от ветра ямины из деревни приходили купаться детишки, предводительствуемые Витькой, тощим и пискляво-голосым пареньком. К Витьке не приставал Загар. Все дружки черные, а у него кожа белая. Сатиновые трусы постоянно сползали с его бедер. Ребятишки часто после купания прибегали к костру погреться, и Смолин всех их знал по именам. Однажды он услышал, что у ямы, где нередко слышался детский визг и хохот, стало уж очень галдежно. Это ребятишки обнаружили утенка и устроили на него охоту, заплывая с разных сторон и окружая. Смолин остановил ребят, рассказал им, как утенку удалось уйти ныром, и, пробудив к нему участие, уговорил их взять его под свою защиту. Теперь каждое утро докладывали: «Мы ему хлеба и червяков приносили, только он не подпускает к себе. Он уже большенький. А вчера утка там пролетала, так он вскинул голову и крылышками попробовал махать. Вот так». Песчаная коса ни одного Смолина привлекала к себе. Туристов год от году действительно становилось все больше. Приезжали рыбачить, собирать ягоды, грибы или просто купаться и загорать. Особенно много народу на берегах бывало в субботу и воскресенье. Случались и пьяные компании. У Смолина не раз происходили с ними стычки. Его строгость была уже многим известна, и любители гульнуть останавливались далеко от косы. Браконьеры тоже перестали появляться в этом месте. Увидев, что палатка Смолина уже стоит, проплывали мимо. Опять этот здесь. С ним лучше не связываться, он с Серегой Костромой заодно, дружки. А Сергей в самом деле бывал частым гостем на песках у Смолина.
Немало вечеров они провели вместе у костра, чутко прислушиваясь к тому, что происходит на реке. Кожа на лице Сергея за летние месяцы темнела до черноты, губы трескались. В прошлом году Сергей женился, и жена уговаривала его оставить беспокойную работу, перейти в мастерскую Затона. «Пристрелят тебя где-нибудь или пустят на дно краком». Но Сергей не соглашался оставить работу на реке. А случаи на реке бывали разные. Нынче в низовьях обнаружили труп человека, высокой водой поднятый на кусты. Там он и лежал распластанно, высохший на солнце, как мумия. Следствие показало, что это бригадир рыбацкой артели. В той артели было повальное пьянство, круговая порука. Часть улова непременно пускали на водку. К ним и направили нового бригадира, чтобы он навел порядок. Да недолго он там поработал. Утонул. Так, по крайней мере, было заявлено. Поплыл, мол, один куда-то, да и не вернулся. Сколько ни искали, все зря. Река сковалась льдом, замелась снегами, и бурной вешней водой труп подняла со дна. Камень, привязанный к шее, оторвался, и теперь стало ясно, что бригадира убили, ударив чем-то тяжелым по голове. Потрескивал в ночи костер. Кружка крепко заваренного чая со смородиновым листом располагала к беседе, и Сергей, весело поглядывая на Смолина, говорил: «Ну, сколько ни странствовал, а ведь лучше этого места не нашел?» «Не нашел. Вот и правильно. Оберегай эту красу. Кабы поболее было вот таких-то туристов, сознательных, так и нам, рыбохране, нечего было бы делать».